перебиваюсь, называется. Да, это переход. Ну, Красиво. проставки. Я не знаю, что такое, ну вот этот переход. Ну вот маленькие кирпичики. Вот зашли, где когда-то делал печку. Тут маленько на холодную, потому что без прямого хода сделано. И маленько, как бы можно сказать, неправильно затопили. Чуть-чуть подкоптилось, но это ерунда вся. Вот это вот. Вышлифованный. Это все вырезается? Ну, да. Что? Я думала, покупают такой готовый. Не, это я все вот это снимал на станке вот, самодельном. Потом наждачкой все это шлифовали. Потом эту пыльку всю вымою. Да, ремонт когда пройдет здесь, Ну, все помоете. Все, и она будет. Красота будет вся. У нас 3 дня держало тепло, мы еще ходили, щупали. Слышите, люди, что говорят? 3 дня держала печка тепло. Да, мы ее А не так, что часто ее топим. протопили. Тем более это дача. Люди делают здесь ремонт. Они редко бывают. Вот эта закопченность, я уже говорил, ее больше не будет. Я открыл прогар. Все будет нормально. Это ничего страшного. Все это помоется. Вот такая вот печь. 3 суток. Приветствую вас всех на своем канале. Всем желаю добра, любви, всего самого доброго. Пусть Господь Бог благословит каждого из вас и хранит ваших родных и близких. А у нас работа закипела. Все, Славка снимает паску. Я поехал за песком.
холодно. Вот, начали работать. И сделали вот такую печку колпаковую. Видите, здесь у нас колпак. Вон, там это. Сейчас мы будем ее топить. Будем греться. Потому что замерзли. Ну, прохладненько здесь. Тогда. Да не, ставь ее. Вот так ее ставь. Пусть она прям бьет в кирпич. Можно Можно так пробовать. Нет? Нет, Можно даже чуть, я думаю, убавить. наверное. И кирпич нагреется офигенно. Это же у нас печка, блин, колпаковая. Такую мы печь себе сделали. Ха, круто. Даже тяга есть у нас. Вперед. Так что все, печь получилась на славу. Ну, тяга прет. Изменяется направление факела. В конце его приподнимает. Ну, видишь, как четко. Вот такой вот будет дровник у нас. Ой-ой-ой. Как бы здесь решил тоже, где будет дровник, вот так вот поставить кирпичи со снятой фаской. Хотя там видно его и не будет, так что-то думал, тоже со Славой рассуждали. Но будет видно, не будет видно, пусть будет красота. Сейчас еще ряд сделаю и начну перекрывать.
Ну, думаю, что за ерунда. Паска-то не снята, блин. А где ты их нашел? Ну, здесь были. Ты не снял паску. Что-то ставлю, думаю, что у меня не то. Ну, снимай паску. Вот славян. Я что-то тоже не поглядел. Сразу как-то. Такой будет у нас камин. Это еще вот сейчас. Все. Это вот дровника последний ряд делаю. И здесь уже на этом ряду будем перекрывать. Ну, 4 ряда подъем для дровника нормально. Потом еще будет полочка. Ну, перекрытие буду делать уже завтра. Нету уголка. Сегодня Славу уже домой отвезу. Завтра приеду, буду уже неделю работать один. До пятницы или до субботы посмотрю. И в общем завтра уже буду перекрываться, делать полочку. Потом после полочки еще ряд сюда ухожу. И уже начнется сам камин делаться. В общем, будет вот такой вот у нас камин. Как-то вот так все. Здесь еще вот на такой уровень будут полы. И вот один кирпич. Ну, здесь пол зальется, плитка ляжет. И вот получается, это вот дровник у нас. Вот такой будет. Я думаю, красиво будет. Я говорю, правда, его видно не будет там. Все равно здесь уже перекроется. Ну, будет, не будет. Зато там будет красота. Ну вот, что мы сегодня наделали. Делали и наделали. Сделали балку. Эта балка у нас на камин пойдет. Балка перекрытия. В общем, вот так вот.